Ястреб-тетеревятник. Душа ветра. Эти земли часто окутывает туман. В каждое из времен года дует свой ветер. Когда ветер разгонит туман, мы увидим нашего сегодняшнего героя. Мы здесь ради ястреба-тетеревятника, гордой хищной птицы с большим размахом крыльев и длинным хвостом. Эту чудесную птицу легко узнать по белому брюшку и серо-коричневому полосатому оперению, а также выраженным белым надбровьем. Эта особь живет в Корее. Однако ястребы-тетеревятники водятся по всей Евразии и Северной Америке. В это время года холодно и голодно. Пища очень скудная. Ястреб терпеливо высматривает следующую добычу. Завидев жертву, он тут же бросается на нее. Время пустить в ход когти. Ястреб-тетеревятник — умелый и упорный охотник. Он преследует добычу, демонстрируя скорость и точность. Он замечает жертву на опушке леса. Хищник подбрасывает фазана в воздух. Даже погибая от внутреннего кровотечения, раненая жертва продолжает сопротивляться. Такое поведение нельзя объяснить одним лишь стремлением к выживанию. Зима становится все холоднее, и перед ястребом острее стоит выбор между пропитанием и голодом. Сегодня ясный день, что редкость в этих краях. Дует легкий ветерок. Зимой эта белка смогла выжить, но сейчас она в опасности. Ястребы-тетеревятники — прекрасные охотники, искусно владеющие своими когтями. Белка была застигнута врасплох.
Кажется, будто ястреб сдался. Но не нужно делать поспешных выводов. Белка избежала роковой участи и теперь планирует побег. И тут ястреб-тетеревятник бросается в бой. Бросок хищника выводит белку из равновесия. Будучи известными своими повадками хищника, ястребы-тетеревятники, даже находясь в прекрасной форме, могут похвастаться только 2 или 3 удачами из 10 попыток. Даже поймав жертву в воздухе, ястреб-тетеревятник приземляется, чтобы закончить охоту и поживиться добычей. Острыми когтями и клювом он разрывает ее на части. Благодаря высокой скорости и бесстрашной натуре, люди долго использовали ястребов для охоты на фазанов. Перед рассветом на горе начинается переполох из-за внезапного пронзительного звука. Брачный период длится с марта по апрель. Но перед восходом солнца все успокаивается. У ястребов-тетеревятников брачный период и высиживание совпадают по времени. Свои гнезда они строят из листьев и веточек. Гнездо около метра в диаметре и обычно располагается в 10 метрах над землей. Ястребы обычно строят гнезда на соснах или некоторых лиственных деревьях. Гнезда словно острова, плывущие по небосводу. Самец и самка приносят строительный материал по очереди. Самка около 60 сантиметров в длину, примерно на 10 сантиметров длиннее самца. Когда они рядом, разница очевидна. Хищные птицы обычно питаются крупными животными. Чем крупнее добыча, тем существеннее разница в размере между самцом и самкой. Перерыв в строительстве гнезда — это возможность для спаривания. Весна для них напряженное время, когда приходится разрываться между работой и любовью.
Самец поднял лапу и чистит перышки. Он наверняка доволен собой. Самке придется больше работать над гнездом в одиночестве. Похоже, что самец не спешит ей помогать. И она устраивает взбучку своему незадачливому супругу. Он остается на месте и наблюдает за ней. Даже ястребам строить отношения отнюдь непросто. Когда самец возвращается к работе, разгневанная самка успокаивается. Они помнят, зачем строят гнездо на столь высокой ветке. У хищных птиц, как правило, каждый год новая пара. Но бывают случаи, когда пара существует годами. Совместная забота о гнезде заставляет их преодолевать множество препятствий. Весна быстротечна. Буйное цветение знаменует приход лета. Даже ветер меняется. Лес преображается. Время летит. Его носит ветром. По закону природы, все, что когда-то пришло в этот мир, в конце концов исчезнет. Время развивается циклично. Ястребы-тетеревятники обитают на этих землях, подчиняясь силе ветра и времени. Сейчас середина апреля. Лес утопает в зелени. Самка все еще высиживает яйца. Ее птенцы вылупятся немного позже, чем у остальных птиц. Пара с огромным рвением строила гнездо. Но сейчас они выглядят умиротворенно, поскольку сосредоточены на высиживании яиц. У ястребов-тетеревятников обычно от 3 до 5 птенцов в помете. Их яйца немного мельче куриных. Через 36-38 дней из них вылупятся птенцы.
Как и многие хищные птицы, ястребы-тетеревятники в этот период четко делят гендерные роли. Самцы улетают на охоту, пока самки высиживают яйца. Иногда они меняются. Тот, кто остается в гнезде, выполняет важную задачу. Это единственный период, когда птицы привязаны к одному месту. Одна очень смелая белка подбирается поближе. Она знает, что мать не покинет гнездо. Птицу нужно усмирить свои охотничьи инстинкты во благо потомства. Сидя в гнезде, ей нужно периодически переворачивать яйца. Это нужно, чтобы яйца равномерно прогревались. Пришло время меняться. Ни самке, ни самцу не избежать этой обязанности. За скучным занятием скрывается важная задача для всего вида — высиживание потомства. Эта пара знает, что только так можно выжить в этом суровом мире. Тем временем большой пестрый дятел ищет пищу при помощи клюва. У птиц нет времени сидеть без дела. По всему лесу вылупившиеся птенцы ждут матерей в своих гнездах. Самка большой горлицы срыгивает пищу, чтобы накормить птенцов смесью мяса и кислоты. Хотя это и похоже на драку, но это лишь одна птица пытается накормить другую. Это единственный период, когда птицы привязаны к одному месту. Это ястреб-конюк. Эти перелетные птицы лишь мимоходом пролетают эти места каждую весну и осень. Они отдыхают на деревьях, но время сейчас напряженное. Хоть ястребы-конюки здесь и проездом, но они останавливаются здесь, чтобы вырастить свой молодняк. Они питаются крысами, мелкими птицами, змеями и лягушками, существами более мелкими, чем те, на которых охотится ястреб-тетеревятник. Большинство хищных птиц рвут пищу для своих птенцов, но к тому времени, как выводок покинет гнездо, птенцы уже могут делать это сами. Время летит, пока соседи выращивают свой молодняк. Самка чуть шевелится. Прошел месяц и 1 неделя с тех пор, как она отложила яйца. Наконец, птенец начал вылупляться. В течение этого процесса мать поддерживает тепло в гнезде.
Чтобы очистить гнездо, она съедает остатки скорлупы. Это богатый источник кальция. Миновал полдень. Долгое время ей остается только ждать. Наконец, появляется птенец. Он мокрый и растерянный. Похоже, мать взволнована. Она отправляется на охоту за едой для птенца. Она разорвала свою жертву. Теперь можно есть. Она отрывает маленькие кусочки для малыша. Пушистый птенец первым получает еду из клюва матери. Самец взлетает выше, чем обычно. Птенцы вылупились только из 3 яиц. Четвертому это не удалось, несмотря на все усилия матери на протяжении последних недель. Им по-прежнему нужно материнское тепло. Мать раскрывает объятия для только что вылупившихся птенцов. Месяц, чтобы построить гнездо, и еще один, чтобы высидеть яйца. Время в гнезде течет медленно. У птенцов облетает младенческий пух, и пробиваются взрослые темные перья. Мать должна охотиться дважды в день, чтобы прокормить молодняк. Первый раз утром и второй раз вечером. Мать пытается разделить еду поровну, но первый птенец очень проворен и забирает себе побольше. Это ведет к тому, что они растут с разной скоростью. У первенца перья темнее, чем у остальных двух. Он с силой хлопает крыльями, и от этого гнездо сотрясается. То, как они вырывают еду, демонстрирует иерархию внутри выводка. Самый сильный ест первым, а остальные терпеливо ждут. Беспощадный закон сильнейшего они усваивают с детства. Так они учатся, что выживает тот, кто сумел приспособиться. За пределами гнезда мир еще более несправедлив. В нем встречаются жестокость и безжалостность.
В гнезде царит нега. Это словно затишье перед бурей. Птенцы ястреба-конюка так выросли, что уже занимают все гнездо. Их перья окрасились в тот же цвет, что и у матери. Она поймала тигрового ужа. Она задерживается в гнезде, все еще будучи начеку. Птенцам не терпится попробовать еду. Эти птицы известны своим материнским инстинктом. Мать разрывает добычу на части для своих почти взрослых птенцов. Их господство на вершине пищевой цепочки говорит о многом. Как хищные птицы, известные своей силой и свирепостью, сохраняют эти качества. Секрет в их крыльях. Людям понадобилось много времени, чтобы раскрыть его. Во время полета вокруг крыльев, благодаря их уникальной форме, создается вращающийся поток воздуха. Это ведет к тому, что воздух над крылом движется быстрее, чем под ним, снижая давление сверху. В то же время растет давление воздуха снизу крыла, и птицы используют эту разницу давления, чтобы взмыть в воздух. В этом заключается способность птиц к полетам. Птица создает подъемную силу ритмичными взмахами в воздухе крыльев отточенной формы. Люди на протяжении долгого времени мечтали о свободном полете и стремились сымитировать этот совершенный летный механизм. Но столь совершенные крылья дала птицам сама эволюция, а человеку ее никогда не превзойти. Над открытыми просторами моря Сапсан чувствует себя как дома. У него длинные, узкие крылья. Он гнездится где-то в скалах, в хорошо укрытом месте. Его крылья такой же длины, как и его хвост. Но хвост у него не настолько длинный, как у ястреба-тетеревятника. Сапсаны, подобные этому, хорошие охотники, как и ястребы. И их долго использовали в охоте на фазанов. У них невероятная способность маневрировать на лету. Взмахи крыльев позволяют им подниматься все выше. Завидев добычу, он пикирует вниз со скоростью до 300 км в час. Сапсаны также передают пищу друг другу. Самка летит к самцу, вытягивает лапы вперед и ловит пищу, которую бросает ей самец. Форма птичьих крыльев зависит от вида, от того, чем они питаются и где они обитают.
В отличие от сапсанов, ястребы-тетеревятники охотятся в лесу, где много препятствий. Во время охоты им приходится полагаться на что-то не менее важное, чем крылья. Это зрение. Их глаза работают как телескопические линзы, что позволяет им разглядеть добычу за 8 километров. Они стремительно летят к ней, выпускают когти и хватают ими свою жертву. Поразительно, насколько быстро и незаметно могут летать ястребы в густом лесу вроде этого, не врезаясь в деревья. Ястребы-тетеревятники научились использовать ветер, а эволюция подарила им уникальные крылья. На лету они даже не задевают ветки. И все благодаря хвосту. Когда ястребу нужно притормозить, он разворачивает хвост. При маневрах он использует хвост, чтобы задать направление. В полете хвост выполняет функции как руля, так и тормозов. Способность ястреба-тетеревятника мгновенно складывать крылья, пролетая в узких пространствах между веток, делает эту хищную птицу самым искусным лесным охотником. Даже лапы служат для контроля скорости. В мгновение ока птица может зацепиться когтями за дерево, чтобы притормозить или изменить направление. Все эти отточенные эволюцией навыки незаменимы на охоте. Хороший хищник должен быть быстрее своей добычи. Ему нужно быть умелым, несмотря на попытки и неудачи. Ему нужно быть упорнее своей жертвы. Он может несколько раз упустить свою цель, но в конце концов удача ему улыбается. У сильных несгибаемая воля к выживанию. В этом суть охоты ястреба-тетеревятника. В гнезде ястреба стало тесно.
Птенцы все еще дерутся из-за еды. Самый сильный ограждает еду крыльями, чтобы показать, кто здесь главный. Два других опять ждут своей очереди. Они уже взрослые, но все еще отличаются от своей матери. В Корее ястребов-тетеревятников моложе года называют параме. В этом возрасте они особо бесстрашны, даже немного безрассудны. Поэтому параме, молодой ястреб, был выбран символом Академии военно-воздушных сил Южной Кореи. Медленно, но уверенно, молодняк начинает выбираться из гнезда. Обычно они покидают гнездо примерно через 40 дней после рождения. 2 недели после этого они только кружат вокруг него. Что еще, помимо любопытства и тяги к приключениям, заставляет их исследовать мир за пределами дома? Их мать принесла пищу. Ястребы-тетеревятники не ищут молодых, если по возвращении не находят кого-то из них. Вместо этого они просто ждут. Скоро настанет день, когда птенец не вернется в гнездо. На этом ее роль матери и опекуна будет завершена. Молодняк еще будет находиться под влиянием родителей около года после расставания с гнездом. Похоже, мать не так занята, как была, выращивая малышей. Чтобы построить гнездо, ястребам-тетеревятникам нужна территория в 2 километра в диаметре. Для них собственная территория — это возможность построить гнездо. Летают они пока неловко. Чтобы покинуть гнездо, мышцы их крыльев сперва должны окрепнуть. Издалека подули другие ветра. Это значит, что для них настала пора улетать. Ветер дует с северо-запада. Когда-то с этим ветром ястребы-тетеревятники прилетели в эти края. Примечательно то, что хищные птицы, вроде ястреба-тетеревятника, могут жить в одном месте круглый год. Помимо прочего, это значит, что более мелкие существа здесь в изобилии. Ястребу нравится ветер. Дует новый ветер, но все же он кажется знакомым. Охота — это всегда серьезное предприятие. Каждый раз как последний. Ястреб-тетеревятник запускает когти вплоть до добычи.
Несчастная жертва все еще дышит, и ястреб пытается разорвать ее. Несмотря на все преимущества ястреба, его охота только в 30% случаев заканчивается успехом. Эти 7 неудачных случаев значит чуть ли не больше, чем 3 успешных. Подул ветер, и все изменилось. Ветер олицетворяет течение времени. Каждому времени года присущ свой ветер, который меняет пейзаж. Перелетные птицы путешествуют с ветром. Эти земли часто окутывает туман. Когда ветер разгонит туман, прилетит ястреб-тетеревятник. Это Параме. Приближается его первая зима. Ястреб-тетеревятник встретит все трудности, что принесет ему жизнь с переменой ветра. В мире все по-прежнему неизменно. Для чудесного ястреба-тетеревятника, души ветра, это торжественный момент. Озвучено по заказу CLS Media в 2021 году.